Народ, всем привет! Наконец-то мы едем за карасем. У нас такие перерывы огромные получаются между рыбалками. Сейчас погода наладится, мы их сократим. Я помню, такие у него не такие нихуя поклевки. Да, сошла. Лапенка. Лапенка опять. Да, лапенка. Ну да, зимой таких таскают. Вообще закайфую. Карась? Ага, Подсакнул? не знаю. Ух ты, блин. Сашка, только под меня это, под слезку. Нормальный. Нифига себе нормальный. Нормальный карась. Офигительный. Ты ешь, наверное, Лапоть какой. Так, ложу. Как будто все вымерло. Один карась, 3 плотвы. Ну и так, наверное, еще 2-3 поклевки. Тишина. Так, мы перекидываем. Тут есть. Блин, долбит хорошо. А нет карась. Переплатно. Карась, да? Ну да, карасик есть первый. Бля, как так-то? Не понял. Как так получилось? Так? Да. Вот и я обродился сегодня. Но это фиаско, пацаны. За 6 часов на двоих 4 рыбки. Не, вру, 5. 3 плотвы и 2 карася. Это офигеть надо. Вообще не клюет. Не, ну как, поклевки есть, такие они. Короткие, редкие. Короче, скорее всего, густерка небольшая. Если карась берет, то он берет нормально. Вот, короче, весь улов. Это офигеть надо. Даже вообще не знаем, что делать. На красивый мечу, либо еще раз на проню съездить. Хочется нормально рыбки половить.
Ладно, что-нибудь придумаем. До следующих рыбалок и всем пока.